Практику, которую я вам покажу, будет работать последовательно со всеми причинами возникновения запоров. Первое, что мы с вами делаем, это мы делаем вдох, собираем губы в трубочку и через эту плотную трубочку начинаем выдыхать. Когда мы производим выдох, это приводит к тому, что мы расслабляем диафрагму. То есть расслабление диафрагмы и выдох – это в норме одно и то же действие. Выполняйте эту практику на регулярной основе. Например, порядка 5-10 выдохов будет очень продуктивно. Прелесть этой практики заключается в том, что вы можете ее выполнять когда угодно. Например, в лифте, когда спускаетесь, или стоите на светофоре, или, например, в очереди в магазин. Никто не заподозрит вас в дурном, когда вы будете делать вот так. Я прямо чувствую, как у меня происходит натяжение и напряжение в районе желчного пузыря. Я уверен, что когда вы будете делать ее регулярно, у некоторых из вас будет прямо журчание в районе с правой стороны. Это будет означать, что желчь пошла из желчевыводящих путей.